сегодня нам Олег Грибарыч дал задание снять фильм от начала фильма. Мы сидим, думаем, думаем, как его сделать. Этот фильм будет рассказывать о моем приключении, как я делаю домашнее задание э, на урок Мира Барыча. Чем ты будешь снимать свой фильм? О футболе. О футболе. Интересная идея. Давайте послушаем остальные идеи. Николай, о чем вы будете снимать свой фильм? Без комментариев. Николай не будет снимать фильм. Ну, ты будешь снимать свой фильм. Я пока еще не решил, но я хочу создать такой жесткий клип, как у Ну, почти пока <говорит> <говорит> Хорошо, пожелаем тебе удачи. Влад, о а чем ты собираешься снимать свой фильм? О футболе, скорее всего. О футболе? И как, это будет интересный фильм? Должен быть интересный. Пожелаем удачи Владу. Да, спасибо. <говорит> Олег Мирокбарик будет сидеть и ждать наших домашних заданий. Да, вот буду ждать, пока не принесет. Мне нравится ходить после сниматься со своими друзьями и, и разговаривать Jesus. с ними о чем-то. Я прямо чувствую, как я вылетел на свет. Выбирать друзей гитару. <музык> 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 всегда получается. Я люблю паркур. <музык> Здравствуйте. Еще я очень люблю ходить за мороженкой вечером. Я таки переосилил себя, встал с остановки, сел в маршрутку и доехал до магазина. Вот он.